Внедорожник Алексея тихо шуршал шинами по проселочной грунтовой дороге, оставляя за собой шлейф пыли. Когда мужчина достиг своей цели, он оставил автомобиль и пешком пошел по окрестностям, изучая местность и прикидывая, что здесь нужно будет сделать. Вдруг до его слуха донесся чей-то необычный рев. По мере приближения к источнику, Алексей уже был почти уверен, что это ревет медвежонок. Но то, что он увидел, выйдя на небольшую лесную полянку, повергло его в шок. Грозной горой лежала туша медведицы, а вокруг нее светились два небольших медвежонка. Алексей непроизвольно выругался себе под нос, глядя на мертвое тело медведицы. Фермер решил известить о своей находке местному егерю Степану. Егерь действительно внимательно выслушал рассказ Алексея и пообещал заняться этим вопросом. Оказывается, браконьеры ранили медведицу, и она, спустя несколько дней, умерла от полученных ран. Однако, эти маленькие медвежата почему-то все никак не выходили из головы мужчины. Встав рано утром, Алексей решил прежде всего заехать к своим новым знакомым и посмотреть, как они там, предварительно загрузив багажник автомобиля небольшим перекусом для медвежат. Прибыв на место, Алексей взял пакеты с едой и отправился к медведям. На полянке уже никого не было. Вот черт, зря ехал. Как вдруг прямо за его спиной кто-то чихнул. Мужчина обернулся и пристально посмотрел на поваленное дерево, из-под которого на него внимательно смотрели 4 черных глаза. «Так вот вы где?» — заулыбался Алексей. «А я вам гостинцев привез». Медвежата вроде как собрались бежать подальше от человека, но запах фруктов и свежего мяса так раздразнил аппетит проголодавшихся животных, что устоять они не могли. Они осторожно вылезли из своего убежища, шаг за шагом начали приближаться к заветной цели. С этого дня Алексей регулярно заезжал к своим новым лесным подопечным. Медвежата уже совсем не боялись и, завидев мужчину, наперегонки бежали к нему. Росли они довольно быстро, и к концу лета юные медведи стали вполне себе крепкими. Но все же Алексей понимал, что нельзя приучать медведей к полной зависимости от человека. Они должны и сами уметь добывать себе еду в тайге, поэтому угощения свои со временем он начал сокращать. После зимней спячки Алексей больше не видел своих медвежат. Несколько раз он приезжал на заветную полянку, но медведи так больше и не появились. Шло время. Алексей решил выехать на рыбалку. Он знал одно тихое лесное озеро, о котором мало кто ведал, но они с отцом с самого детства частенько ездили туда, наслаждаясь тишиной и красотой природы. Рыба почему-то не клевала, как в детстве, да и комары портили всю картину, сложившуюся из детских воспоминаний. Алексей уже начал разочаровываться в своей поездке, как вдруг его поплавок резко дернулся и замер. Вот оно. Радостно ёкнуло сердце рыбака. С приятным сопротивлением удилище поднялось вверх, показав серебряный бок внушительного карася, и когда он уже потянул руку, чтобы схватить свой улов, опорное бревно с хрустом надломилось, и Алексей вместе с бревнами полетел в воду. Вынырнув из-под воды и схватив воздуха, Алексей с горькой иронией подумал: вот тебе и порыбачил. Ни удочки, ни пойманного карася не было даже близко видно. Да и ладно, подумал он. Хоть самогон не придавило, и на том спасибо. Мужчина попытался выбраться на берег, но, дернув ногу, он понял, что это будет не так просто сделать. Его ногу накрепко зажало между двух обрушившихся бревен, и как он ни пытался вырваться из этой ловушки, ничего не выходило. Телефон его утонул, рядом тут нет ни души, чтобы позвать на помощь, а насколько еще хватит у него сил, чтобы барахтаться тут в воде, одному Богу известно. И хоть глубина тут была небольшая, все-таки ночевать в ней удовольствие ниже среднего. Алексей вдруг закричал: «Люди! Помогите!» Как вдруг он заметил, как заколыхался камыш, из него показалась бурая морда медведя. Сердце мужчины оборвалось. Еще этого мне не хватало. В отчаянии подумал он. «Иди отсюда!» Рукой он плеснул брызгами в морду медведя.
Тот пощурился в ответ, но, кажется, не обиделся и прямиком направился к мужчине. Алексей упал в воду, стараясь скрыться в ней от бурого хищника. Но тут он заметил, что из камышей появился и второй косолапый, и поспешил за своим предшественником. «Да это ж мои!» С радостью и удивлением сам себе сказал он. Поняв, что Алексей не может двигаться, один из косолапых начал шарить по дну, расталкивая лежавшие там бревна. Второй, глядя на него, принялся делать то же самое. Наконец, найдя то самое бревно, которое придавило ногу мужчине, медведь обхватил его двумя лапами и, заревев, приподнял, давая возможность человеку освободить свою ногу. Алексей не верил своим глазам, и если бы кто-то другой рассказал ему эту историю, он бы ни за что не поверил. Но теперь он видел все это собственными глазами. Выбравшись на берег, он еще раз отблагодарил своих медвежат, скормив им все, что брал с собой на перекус. Те с удовольствием приняли его подарки, но, кажется, они больше радовались встрече с человеком, чем его угощением. А то, что животные прекрасно помнят добро, сделанное когда-то человеком, в этом теперь у Алексея не осталось ни капли сомнения. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.